Да. У вас произошел а, конституционный переворот? Нет. Да? Почему нет? Ну, назови, кто постановил, что был переворот. Так это у вас в законе прописано. Откройте, пожалуйста, закон от 17 февраля 2014 Нет, года. подождите секунду, я все-таки да. открою. Там очень интересные... Вы первые два пункта выполнили, да, я так понимаю? Мы и сейчас последний? с вами говорим про закон об амнистии. Смотрите, и еще раз. Даже, Верховная даже Рада платили. Украины примет платили. третий закон и об еще освобождении раз. от ответственности, который как? будет распространяться а вы, на разницу, те же правонарушения, что и закон от 17 февраля 2014 года, который принял Янукович. Когда вы подгораете, вы великолепны. Ой, добрый вечер. О чем общаетесь? Да как в чем вы сильны? Подсказывайте, буду под вас подстраиваться. Война политика. Так, какая вас война интересует? Между Россией и Украиной. Ну, давайте это обсудим. Давайте. Ну, давайте самое простое: с чего началась по вашему мнению? 14 год, Крым. Так. И где там были бы столкновения, какие. -то, и боевые может, там... действия на территории, там, Крыма? И там вот это самолет, и вот и все. Со слов президента Владимира Путина вооруженные силы Российской Федерации блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Это боевые действия. А, а почему они это делали, не расскажете? А, Нет оснований, нарушая законодательство. <coughs> может быть. Скажем так, Рада Крыма к ним обратилась за помощью? Можно узнать, где этот документ, этот обращение? это обращение? первое, а видео посмотреть. А второе... нет. нет, видео не является обращением, это первое. Можете а... ознакомиться с документом на кого? сайте Рады. Какой документ? А как раз обращение за помощью. Обращение кого? Обращение Рады Крыма. Обращение Такого Рады Крыма, Крыма на... И поддержания. на основании какого документа они обращались? Ну, на тот период, я понимаю, так. На основании собственной Конституции? Нет, у них Конституции полномочий ну, для обращения. Года. Конституция 92 -го года не работала тогда. Ну, кто это решает? Наверное, Рада Крыма. Ну вот именно. Но она решила, что не работает Конституция 92 года. Что есть такое Крым, знаете? Еще раз, Рада Крыма решила, что тогда работала Конституция 98 Ну Не надо меня перебивать. Ну, мы, с вами, мы с вами закончим сейчас этот вопрос, а потом мы с вами обсудим, что давайте, такое Крым. Давайте, да. давайте, на основании какой конституции Крым работал тогда? Ну, насколько я помню, тогда Крым работал на основании своей конституции 1992 -го года. Назовите мне, пожалуйста, какой-то документ, на который вы ссылаетесь, что Крым работал на основании конституции 1992 -го года. Опять же, опять же, это объявление суверенитета Крыма, там как раз э, указано. Открывайте постановление о проведении референдума от 6 марта 2014 я говорю, не года. Не референдума. Да. Не референдума. Там а нет ну, главное, Не вопрос. Открывайте вы... декларацию, найдите мне. С... Да? Ну, окей, слушаю. Вы, вас. вы не способны какое-то мужество заседать. Говорите, говорите. Да. говорите. Я вам говорю, да. что сначала Рада Крыма угу. а, суверенитет какой-то на себя взяла, правильно? Нет. Как? Ну, откройте, прочитайте. Там четко написано о том, что суверенитет наступает с момента проведения референдума. Независимость, точнее, а не суверенитет. А на основании чего они взяли суверенитет? Э -э euh, еще раз, мы с вами этот вопрос закроем. Ну, я и спрашиваю, на основании чего? Не взяли... на основании чего, они нарушают закон. Какой закон? Закон Украины. Какой закон Украины? Закон, и, Украины да? о 95, 95 закон Украины о разграничении полномочий 95-в. Закон Украины о разграничении полномочий, он входит, наверное, в Конституцию? Конечно. Конституцию в свое время нарушили где? Первыми. Где нарушили Конституцию? Давайте. В Киеве. Кто нарушил? Кто постановил? Ну как? Это, собственно говоря, постановил а, вверх, а, Конституционный суд Украины. А, ну дайте мне решение, когда Конституционный суд Ну, смотрите, суд у вас Украины. в 2014 году действовала какая конституция? Конституция чего? Крыма или Украины? Конституция устройства вашего государства. Такое конечно, государства, что? А именно государство? Президентская а, парламентская республика. Конечно. Которая все действовала на основании решения Конституционного суда. Да. Правильно? Ну, нарушая, а нарушая законодательство, оно было... Давайте, было так, введено. Решение Конституционного суда является самым верхним. А, да, неправильно. Ну, а кто его может? Исключительное право на принятие Конституции в соответствии с Конституцией Украины принадлежит Верховной Раде Украины. Еще После, раз, я, я ж вас не перебиваю, правильно? Теперь вы меня перебиваете. Не Нет, давайте, я закончу. И вы меня ну, будете... Да. Исключительное право так, в соответствии с Конституцией Украины... Правил, а я в чем-то подгораю, я вроде Конечно, с вами а веду. Вы, вы меня Стоянь перебиваете. Вы меня сейчас перебиваете. Давайте я, я буду вас перебивать, пребить. когда вы будете говорить, вам понравится а это дело. Я Нет, я вас не перебиваю, я вас дослушиваю ну, до конца. Свой стрим, назад, И еще назад. раз исключительное право в соответствии с конституцией Украины на изменение конституции принадлежит Верховной Раде Украины. После того, когда Конституционный Суд Украины принял решение о возвращении конституции Украины, она должна была пройти официальное принятие ее Верховной Радой Украины, чего не было сделано. Но вопрос в принципе не в том, что изменили или не изменили. Мне так кажется, мне так кажется, что вы просто не знаете, чем отличается Верховная. Чем отличается президентско-парламентская от парламентско-президентской -парламентско -парламентско республики? Я говорю, когда кажется, креститься надо. Я просто похлопаю. Угу. Чем отличается, угу. знаете, нет? Знаю. Чем? А, скажем так, при, при президентско-парламентской республике президент имеет право распустить Раду. А в, то, в той не имеет права? Ну, не знаю. Возможно, у вас и имеет. Ну, как бы он имеет право распустить, Значит, что. Так, в той, давайте что в той. Мы вернемся к, к вопросу, Не, мы с вами теперь закончим. Сейчас неудобный вопрос затушевать. Да? Я не а упокоюсь. Вопрос, какой, какой, вопрос следующий: давай. Да? У вас э, Конституционный суд да. не принимал никакую э, конституцию. Какую, более никакую того, Более того. Подожди, какую-никакую? Да? Никакую, ты о чем? Что не принимал? У вас Конституционный суд никакую да. новую конституцию не принимал. Он наоборот сказал, что предыдущие да. изменения Конституции незаконно. И на этом основании и верну действует, действует э, Конституция. Вопросов которая нет. Молодой, Вопросов это, нет. Дальше что? Дальше да. у вас произошел э, Конституционный переворот. Нет. Да? Почему нет? Ну назови, кто постановил, что был переворот. Так это у вас в законе прописано. Кто постановил? Ты знаешь, что он может сказать? Прописано. В каком законе? Давай. Ну, давайте я быстренько Давай, найду да, я, без Вы проблем. меня так удивляете, я что Без прямо проблем, вот без проблем. Давай. Именно что у нас в законе, Ах... конституционный переворот написан. Там, давайте. Давай. У вас есть под рукой, чтобы сразу посмотреть? Да, без проблем. Так, закон Украины от 21 февраля 2014 года да. за номером 743-7. Да. С какими буквами? Угу. Звучит он следующим образом. Вы не против, если я зачитаю? Ну, вы мне хотите перечень статьи перечитать. Конечно. Вы можете мне устно сказать, я понимаю, о чем вы пишете, о чем вы говорите. Так, о том, что была объявлена, да, да грубо говоря, амнистия. По деяниям на Майдане, угу. которые включали в себя а, признаки статей 109, -х, 112, -х. Ну, давайте там... А теперь первый. откройте, пожалуйста, да, соглашение. я договорю. Я, я буду сейчас договаривать, а, а говорить, говорить. закрывайте. Говорите, да, говорите, ну, говорите, так. говорите. Так вот, вы помните, что такое 109 статья? Конечно, конечно. А, озвучьте, пожалуйста. Это госпереворот. Так, за нее а, обозначили у нас что? Амнистию, да? Конечно, конечно. Так, а 112 статья у нас что? А, не, не помню уже. Но Это напомните. покушение на первых лиц государства. Ну вот, Если да, устроить, да, да, устроить. да, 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 Помните по нему конечно, да. И так далее, да. То есть вот у вас конкретный закон, да. что у вас а, люди сотворили 109 и 112-й. Ужасный закон, правильно? М? Ужасный закон. Понятия не А имею, кто вам? его принял? Кто его принял? Ну, давайте посмотрим. Давайте, давайте. А исполняющий обязанности президента угу. Украины. Председатель Верховной Рады Украины, а вы? А вы знаете такой документ, который называется «Соглашение между Януковичем и оппозицией»? Ну, давайте его откроем. Давайте. Так, он был, по-моему, подписан 21 числа? Да, 21 февраля 2014 года. Так, и о чем он нам говорит? Да, откройте пятый, пятый пункт, второй абзац. Так, Прочитайте, пожалуйста, его. Вы знаете, мы здесь больше интересные вещи обсуждали. Да, это как раз по эту тему. Так вы зачитайте, что же, я же вам зачитаю. Верховная Рада Украины примет третий закон об освобождении от ответственности, который будет распространяться на те же правонарушения, что и закон от 17 февраля 2014 года. Откройте, пожалуйста, закон от 17 февраля 2014 Не, я, подождите года. подождите секунду, я все-таки да. открою. Там очень интересные... Вы первые два пункта выполнили, да, я так понимаю? Мы и сейчас последний? с вами говорим про закон об амнистии. Так, ну. Да, это закон об амнистии, который был принят 17 февраля 2014 года. Меня интересует дата подачи Нет, этого что вы заявления. Вы должны были там сделать в течение 24 часов. Мы сейчас к этому понять. придем. Вы сейчас уходите от Нет. неудобного ответа. Ну, подпис... Вы, вы уходите от договор. неудобного ответа, правильно я понимаю? В смысле, какой мне неудобный? 17 февраля 2014 года был принят закон об амнистии, принятый президентом Януковичем. Этот Нет. закон открывается. Он был раньше принят. Открывайте его. 17 февраля. Турчину подписал года. другой закон. Это да, февраль 17-й. еще нет. Не перебивайте меня зачем? Ага. Ну давай. Более того, закон Тучинова отменял закон Януковича. Да, да, да. Открывай. Да, да, да. Открой 17 закон февраля. перечень. Давай открывай. Закон Турчинова официально отменял закон Януковича. Еще раз, давай открывать закон и закон. прочитаем перечень статей. Вы о чем? Я про закон от 17 февраля, который был подан в январе месяце 2014 года Януковичу. И Янукович принял этот закон. И в этой же в этом же законе четко написано, точнее, в соглашении. Верховная раз Рада Украины. Примет третий закон об освобождении от ответственности, который будет распространяться на те же правонарушения. Перечень статей, принятых Януковичем, ровно точно такой же, как и в том законе, который был принят. Поэтому Янукович принял 109 статью, 112 статью. А Верховная Рада была вынуждена принять этот же закон. Я вам и намекаю, что да. у вас была попытка на период 21 числа. А -а. Это была еще попытка да. переворота. А, -а, -а. Да? ты боже. Мой. И Янукович, а как... Януков... Давайте не будете переживать. Да. Да, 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 да. И Янукович, собственно говоря, для... для того, чтобы создать в своей стране мир, mm -hmm. да. он согласен был закрыть глаза на подобные вещи. Да. Но когда его свергли, все дальнейшие поползновения после нарушения Конституции, да. рассматриваются именно таким образом. Это Киеве, ваша галлюцинация, я так понимаю? Если в Киеве ее нарушили, остальные – это общественный договор. Вы да, знаете, да. что такое да. общественный договор? Да? Конечно, конечно. Так вот, общественный договор нам говорит о том, что все стороны, они равнозначны, и, собственно говоря, никто не выше другого. И если это одна вы галлюцинацию свою закон, правильно? Вторая страна. Не обязаны его выполнять. Еще раз, это ваша галлюцинация? Или вы мне сейчас какой-то факт скажете об этом? Но Потому он, что а закон, который был принят Януковичем, этот документ был на рассмотрении в январе. Еще ни о какой и, отставке, даже речи не было. Никто. И этот документ принял Янукович с Янукович января месяца. Мир, Поэтому конечно. Верховная Рада просто выполнила условия соглашения. Просто. Это да, как-то отменяет наличие этих статей. Это, не, это нивелирует просто этот вопрос. А, эти статьи да. там есть? Конечно. Все. Да. Верховная Рада вынуждена была принять этот закон. Мало того, да. то, что они это приняли, да. это лишний раз подтверждает, что а Инукович, и Верховная, Верховная Рада. Верховная Рада выполняла условия соглашения. Ну, давайте. Посмотрим, Давай. как она выполняла э, пункт соглашения. Да. Где Но с пятым, мы... с пятым мы решили, правильно я понимаю? На да, да, здоровье вы считаете? Мы как раз. Отлично. От пятый отлично. Да? Давайте, первый давайте пункт. Пункт пятый. Да? да, давайте. Вот вы просто стыдливо не дочитали его до конца. А, а не, вот не вопрос. Давайте его дочитаем. Обе стороны будут прилагать серьезные усилия для нормализации Нельзя жизни ниже. в городах и селах путем освобождения административных и общественных зданий и разблокировки улиц, скверов и площадей. И ниже. Незаконное оружие должно быть сдано в, в органы Министерства внутренних дел Украины в течение 24 с момента вступления в силу вышеупомянутого специального закона. Еще ниже. Настоящего высоко... соглашения. Скобочки да. прочитайте. А, пункт 1. Настоящее соглашение, да. Так. специальное закон. Соглашение, да. Смотрите, было подписано 21 числа. Конечно, да, да конечно. Когда было сдано оружие? А я ж говорю. не знаю. 21. А, 21. -го. Что ж вы не знаете это так? А зачем? Оно а вообще не было сдано. А вы уверены в этом? Да. А где мне прочитать, что не было сдано? Ну вы почитайте. Давайте. Потом какой мы, документ? Тогда, так, так, какой думать? документ? Луценко потом об этом говорит. Не. Какой документ гласит потом об этом? О Луценко на, да. а, грубо говоря, а, суде над Януковичем, когда тряс бумажки. Помните, mm -hmm. что Янукович? Можно мне документ? Внимание? Да слушайте. Документ. Я вам и говорю, да. показания прокурора Луценко Фей. о том, когда он тряс бумажкой, о том, что президент Украины потребовал ввести войска, да, да. он же обратился к России с просьбой ввести войска, помните? Да, нарушая закон. В том наверное. числе отмечал, что никакого оружия сдано не было. Еще раз, документ можно мне? Показания не являются аргументом. Не Показания не являются аргументом. Я от вас пока документов тоже сильно не видел. Я вам показал документ. Я вам ну, даже я вам номер сказал показал. номер, да. А вы мне что-то не ничего. Я не вам номер сказать. сказал. Кого? К номер давайте какой Ну, документ? я вот вам до этого сказал номер. Да, я вам его опроверг. Ну, не опровергли. Вы, блядь, и еще вы раз. Верховная Рада Украины нахуй. примет третий закон об освобождении раз. от ответственности, который как? будет распространяться а вы на творят. те же правонарушения, что и закон от 17 -го <свят> февраля 2014 -го года, который принял Янукович. Когда вы подгораете, вы великолепны. Да мне без разницы, как вы воспринимаете Я это. Да. Я говорит, бежала за вами три дня, чтобы сказать, как вы мне без Да, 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 да. <свят> Ответ да, будет это, от это вас? Нет? Украинские... Где написано Нет? о том, что Украина какой-то переворот совершила? Я пока не увидел ответ. Я вам указал. 109 статья. Это принял Янукович. Янукович сам себе переворот Янукович устроил. Янукович тоже считал, что произошел переворот. Янукович в 17 февраля считал, что переворот совершится. Да, совершил. да, да. Признаки. Где того, мне прочитать? Переворот. Вы личный психолог Януковича, я понимаю, да? Вы 109-ю статью откройте. Пожалуйста. Еще раз, вы личный психолог Янукович. Где мне прочитать о том, что Янукович 17 февраля это считал? Откройте. Я задал вопрос. Ответьте мне на него. Я вам отвечаю. Не, так. вы мне не ответили. Если вы откроете. Мы сейчас с вами откройте. пойдем в конституцию. Вопросов нет. Это Давайте не закончим. Да, с это этим вопросом украины это уголовный кодекс еще раз, мы закончим с этим вопросом и пойдем. Я и говорю, да. Где Открывай мне прочитать статью. о том, что Янукович считал, что это госпереворот 17 февраля 2014 -го Именно года. Потому что он включил данную статью. Это и не он включил. Статьи. Это не он дал на рассмотрение эту статью. А вы как-то уже определитесь: это Янукович. Он Японская его принял рада, у вас что-то все. Он его забыл. принял. Еще раз. Верховная Рада, он и хоть президент и имеет право законодательной инициативы. В данном случае данный закон был выслан Верховной Радой. То все Верховная рада включена. Конечно, 100%. конечно. А, так мы тогда о чем с вами спорим? О чем? Давайте. Ну, вы мне доказывали, что данный закон прида не Верховная Рада, а... Его земной. президент принял, все верно. А сейчас выясняется, что данную статью включила Верховная Рада. Конечно, же конечно. Верховная и Рада пробирает. включила данную статью, но президент он мог наложить вето, да, да. или президент мог отправить на доработку, но президент этого не же, сделал. Но он же доверял Верховной Раде. Ой, да, а вы безумно. личный психолог его, правильно я понимаю? Ну вообще, то есть... Вы прямо у него сидите, и он говорит, а я, скажите, пожалуйста, я а скажите, доверял пожалуйста. Верховной Раде Украины, я им доверял, я вот... Я Считал, что они госпереворот хотят устроить, и вот вы, вы, вы мой психолог. Вы мне можете хотя бы один аргумент сказать, без вашего вот этого вот добавления, вашей галлюцинации? Меня не интересует это. Пожалуйста, документ. общаемся, да, общаемся. Вы же со мной общаетесь? Нет? Да, я документ жду. Где так написано, вопрос, что Янукович вопрос считал? К вам. К, вопрос, к вам. Давай. Что же вы тогда пытаетесь, а как-то, не знаю... Ну, что, что? Вас, вас не устраивает в том, что я сказал, что Верховная Рада Украины да. подала и подписала закон, в котором указана 109-я статья. Потому что президент Украины ее принял. А кто подал ее? А, какая разница, кто подал. Так подождите. Получается, да. Рада да. подает закон. Конечно. А, скажем так, желающий мира в своей стране, Янукович, да. соглашается, да? Да. подписывает закон. Да. После этого Рада говорит: ну а угу, что ж нам делать-то? Мы вынуждены угу. подписать тот же закон, который подписал да, uh, Янукович, который мы ему отдали. Все верно, да. То есть получается 109-я статья. Целиком идея Рады. Нет. А чья? Целиком уже идея президента, когда он ее подписал. Он а, же вот принимает он. закон ну, то в действие. Что закон принимает в действие? Это называется краткий курс, как сесть в калош. Ну, ты можешь ржать сколько ну, угодно, ты мне ну, ответ-то дашь феаре, или нет? Ну, я от тебя ждал больше. Я да? еще раз спрашиваю: мне и ответ мне, дашь или нет? Я просто слышу от тебя одно и, и одно то же. Ерунди, не ерунди, да. Ну да. Ну, все, ты. Ты все сел. Ну, понятное сел дело, ум. понятное дело. Да слушай, да, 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 да. Ты мне я ответ знаю, дашь или нет? нет? Где написано о том, что президент а Украины. Нет, нет. Да, ну, давай я тебе выключу и, и задам тебе все-таки вопрос. Где написано о том, что президент Украины каким-то волшебным от об Ну, понятно. Ну, о чем тут можно говорить с человеком. Рада приняла закон. Рада приняла закон. Там, где она затвердила 109 статью. Ну То, що президент її прийняв, то Ну взагалі. Ну Він, він же ж такий, він же хіпотий, ж... правильно? Ну тут якби сперечатись ніхто не буде. Янукович, звісно, є ю... людина. Але Яник приймає статтю. Тобто він ставить свою останню, останню узгоду, так? Він йому на підпис приносять цей документ, і він згоджується з ним. Йому показують 109 статтю, він такий дивиться на неї і каже, Господи ну давайте його цей підпишемо. А потім Раді дають такі самі умови, і кажуть, ви повинні прийняти закон такий самий, як і був ось цей. В, В чому питання, про, чом... про що ми з ним не договорили? Якщо ми з вами беремо а, ті рішення, котрі приймає Верховна Рада до моменту до, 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 лютого місяця. До середини лютого, тому що в середині лютого місяця е, був закон. Він, е, до речі, не, недалеко від недалеко від цього закону вийшов. Е, що там був за закон? Е, закон про кастрюлі, так? От, улюблений росіянський закон, там, де нам ну, це був антиконституційний закон, і Верховна Рада з е, урахуванням того, що вона приймає ці закони, а вона приймає ці закони. То вона цілком на стороні е, цього Януковича. Все, що вона приймає, вона приймає з, е, згідно з тим, що каже Янукович. Вона приймає антиукраїнський закон, вона приймає надалі і цей закон е, про визволення від просто дев'яту статтю і так далі. Амністія. амністія от. Е, і йому не подобається те, що він не знав. Про момент, котрий прописаний тут, Тобто він побачив 109-ту статтю. В нього забрало, впало що 109-ту статтю Верховна Рада прийняла. А те, що це прийняв сам президент Янукович, його це ну, він, він не знав, тому що він зараз це читав, і він трошки був е в шоці. Ось і він почав е, вирішати. Так, Верховна Рада прийняла цей закон. Так, Верховна Рада була ініціатором цієї статті 109, але президент приймає остаточне рішення. І він його прийняв, це остаточне рішення, коли підписав закон 17 лютого. От і все. А на сьогодні все. С вас лайк, підписка і не забувайте ділитися цим відео. Слава Україні! Слава нашим героям!